Сегодня в гостях у «Комсомольской правды» директор Донецких электрических сетей Жуков Дмитрий Витальевич и замдиректора Донецких электрических сетей по сбыту Шашатская Екатерина Геннадьевна. Первый вопрос. Вот такая была непогода в пятницу, такое, такая буря, в принципе, мы, наверное, такое не переживали никогда. Какой ущерб причинила непогода вашему предприятию? Да, действительно, буря прошла очень большая метеосводки, которые дает нам гидромецентр. Порывы ветра достигали 25-27 метров в секунду. Выпадение осадков порядка 24 литров на 1 квадратный метр. Соответственно, это привело к тому, что у нас наши сети электрические были порваны деревьями, падением деревьев, были повреждены опоры электропередач, были повреждены траверсы, Провода, соответственно, сказать, ремонтные бригады, которые работали у нас днем и ночью, восстанавливают проснабжение. Посчитать сейчас на данный момент ущерб, который компания понесла за это, сразу невозможно. Сейчас идет сообщет я думаю, в течение двух недель мы сделаем такую справку, вам предоставим. Ну, хотя бы ориентировочно. Какие предприятия больше всего пострадали от того, чтобы было отключено электроэнергия? пострадала очень сильно шахта 17-17 Бисен она осталась без электроэнергии. Упали опоры 35 киловольт, 4 опоры мы восстанавливали. Донецкая Булнека восстанавливала электроснабжение Подстанция шахта Кировская были запитаны трансформаторные подстанции. В общий ущерб, я думаю, он измеряется десятками тысяч гривен. Mm -hmm. вот. Просто общий ущерб будет посчитан, когда закончится полностью восстановление всех ремонтных mm -hmm. а Ну а если говорить по районам, вот в каких районах больше всего пришлось вам потрудиться? Если взять по районам, куда коснулась буря, которая была, основной удар пришелся на Кировский район, но шел цикл, начиная с Киевского, Куйбышевский, Ленинский и Кировский, был, конечно, основной удар. Ну вот э, очень многие жители Петровки и трудовских жаловались, что у них два или три дня не было света. Это из-за того, что очень много работы у вас было? Это или... из-за того, что очень много было порвано линии электропередачи. Э, к сожалению, на Петровке у нас не так много потребителей, всего тысяч. там другие лицензиаты, э, которые поставляют электроэнергию, в частности региональные электрические сети бывший является поставщиком. Но у них тоже были проблемы, и они в свое время тоже ликвидировали. На, на данный момент как обстоят дела? Уже на данный момент э, запитаны многоэтажные дома, э, работаем по частному сектору, то есть остались какие-то единичные заявки, бригады наши работают. Весь день порядка 30 бригад работают вместе с автовышками. Есть помощь и от города, есть э, помощь от других сетевых предприятий, то есть из других городов, такие как Арцийск, Макеевка, Ма Мариуполь, э, привлечены дополнительной бригады для скорейшего восстановления. И когда вы планируете полностью восстановить все? Я думаю, мы сегодня уже закроем все шпильские заявки. Останутся у нас частичные заявки, которые людей просто нет дома, они можем проверить, электроэнергия не появилась Давайте перейдем к тем вопросам, которые к нам пришли по интернету. Сколько будут платить дончане за электричество? Будет ли цена одинаковая для всех городов области или, может, в Донецке она будет выше, чем, например, в Мариуполе? Ну, цена электрической энергии устанавливается тарифами для населения, постановлением МКР, и она едина, вне зависимости от городов. Сейчас есть градация по части потребления до 150 кВт и свыше 150 кВт. Теперь ввели еще градацию до 800 кВт и свыше 800 кВт. Вот электроэнергия планируется повышение тарифов потребления свыше 800 кВт. Поведение ее на уровень, как для юридических лиц, на уровне 92-96 копеек. То есть, в принципе, это обоснованная цена, которая говорит о том, что если вы потребляете очень много, значит, вы должны за это платить либо задуматься о энергосбережении. Это с 1 июля будет такое повышение, да? Планируется. Планируется. Такое повышение тарифов. А вообще вот э, с чем связано предстоящее повышение тарифов на электроэнергию? Задает вопрос наша читательница Анна. Это связано первое с тем, что себестоимость электроэнергии, которая вырабатывается и продается населению, не является рентабельной. Поэтому рост тарифов он обусловлен именно этим, для того, чтобы были деньги и вложения в сети, и поддержание нормальной транспортировки и поставки электроэнергии. Скажите, существуют ли льготные категории граждан, которые пользуются ну, скидками при оплате за электроэнергию? Ну, ну, и и кто, куда, кто относится к этому? Ну, естественно, существует льготная категория граждан, которая не защищена социально, да, и, и отсутствует возможность в оплате к электроэнергии в том объеме, который они потребляют. То есть люди, которые имеют недостаточный достаток, оформляют льготы и субсидии в исполкомах по своему району. Там выделяется оплата 75 киловатт-часов на каждого абонента, который оплачивается местными органами власти. И все льготы, которые существуют, которые доведены, утверждены, очень большое количество льгот, Дети войны, участники войны, глухие, слепые, то есть ну, порядка 25 льготных категорий существует. Основной принцип 75 киловатт часов по льготе, остальное больше 75, всего 100%. Еще существует льгота у нас получается богатодетные, богатодетные, да. богатодетные да. семьи, да, да. Многодетные семьи а, учитывая градацию тарифа, значит, для богата Многие, многодетных. семей да, для многодетных семей она не от объема потребления не, э, не, повышается, не понижается, она как бы стабильна. То есть если они живут в обыкновенном доме, то есть она 28 0 вне зависимости от объема потребления. Mm -hmm. Mm -hmm. То есть то Скажи, от... категория населения защищена от именно от такой градации э, тарифов, которые есть. Ну вот вы перечислили эти льготные категории, а если, допустим, этот человек э, относится к детям войны, и плюс он еще глухой, все равно 75% он приносит. Применяется, будет применяется одна, одна льгота, и, как правило, она выбирается максимально, ну, максимально, максимально. Она А какова вообще процедура? Вот если человек льготник, вот с чего ему начать, чтобы оформить. Ну, это состояние льгот. открывается, льгота. К нам приходят списки о том, что льгота открыта. Если это первый раз льгота открывается, письменно он обращается на заявление в отношении того, что открывается с такого-то числа льгота предоставляет паспортные данные свои, и мы открываем льготы. С этого момента, с момента поступления заявления в сети, льгота открывается. Потребитель пользуется льготой. То есть, то есть с заявлением должен человек к вам обратиться и вы рассматриваете? Если это. в первый раз, то да. Угу. То есть если у нас льгота дети войны, она была массовая, да, большое количество, то нам просто предоставляли списки, и согласно этих списков мы принимали к сведению и как бы работаем с ЛТЗСН в отношении этой льготной категории. А если это первый раз открывается, тогда надо открывать льготу, удостоверение о том, что открыто льгота, и к нам заявление. Много льготных категорий, в смысле льготников? Ну, достаточное количество. От общего количества населения вот мы обслуживаем 279 тысяч. Порядка 15 тысяч идет, 20 тысяч идет льготная категория. 120%. Так, следующий вопрос задает Анна Андреевна. Назовите сумму, которую ваше предприятие вложило в реконструкцию и модернизацию объектов, которые находятся у вас на балансе в 2010-2011 и запланировано на 2012 год. Насколько эта сумма покрывает реальные потребности ремонта существующих сетей? Ну, я бы так сказал, сумма, которая у нас именно по Донецку, по городу Донецку вкладывается, она самая максимальная, которая вкладывается по всем городам. Да? Понятно, что это областной город, понятно, что требования здесь повышены в части электроснабжения. Плюс мы готовились к проведению финальной части Евро. Для кого не секрет, все видели прямую трансляцию Донбасс-Арена, как шел ливень, как на била Тем не менее, могу сказать, электрические сети сбоя не дали. Тем не менее, могу сказать, все фан-зоны выдержали. Удар стихии тоже были запитаны в наших сетей, были вложены деньги. Соответственно, можно оценить на отличное прохождение испытаний по стихии для прослужения таких грандиозных объектов. По поводу вложения денег, все объекты, которые у нас складываются, в основном ну, за счет финансирования инвестиционной программы. Объемы финансирования инвестиционной программы утверждаются у нас в НКР. Как правило, в Донецкие электрические сети вкладываются порядка, за 2010 год это порядка где-то 20 миллионов гривен. За 2011 на повышение где-то в районе 25. Вот. Ну, учитывая и планы капитального ремонта. То есть вместе с кировскими электрическими сетями сделана большая реконструкция и подстанция Щербаковская 35 кВт переведена на предрасснабжение 110 кВт, недавно было открытие. Вот. Это позволило выдать дополнительную мощность в центре города, сделать подстанцию более надежной для центра города. Такой вопрос. Скажите, пожалуйста, у кого еще я могу покупать электроэнергию, если ваши услуги меня не удовлетворяют? Есть ли, если альтернативы нет, то почему антимонопольный комитет не защищает и без того ограбленных жителей от таких монополистов, как ваши предприятия? Мы не являемся монополистами, есть лицензиаты в городе Донецке на поставку электрической энергии. Таких лицензиатов несколько. Донецкий электрический, Донецкая ДТЭК, то энергоуголь, региональные электрические сети, железная дорога, сервис инвест. То есть все эти лицензиаты, которые имеют право оставлять электрическую энергию. И ну, а вот такая возможность данного потребителя, возможность откуда будет поставка электроэнергии, то есть место размещения его дома, да, то есть она находится в определенном районе, который э, обслуживается, допустим, донецкими сетями или региональными сетями. То есть электроустановка запитана от какой подстанции, кто эту подстанцию обслуживает. И есть ли возможность техническая подключиться от другой подстанции, от других лицензиатов? Ну, скажем так, в многоэтажном доме, наверное, это нереально, да, если весь дом обслуживается одной компанией, то там один-два. Это потребителя. просто да, было бы проблематично для самого же потребителя. Потому что когда весь дом будет обслуживать одна компания, mm -hmm. это намного лучше, намного качественнее. И потребитель будет знать, что он будет звонить в эту компанию, как все жильцы. Как правило, если потребители делятся, то не знают, куда звонить, и один звонит в одну компанию. Это есть какой-то неразбериха в части эксплуатации этих сетей. Какие ТЭЦ обеспечивают выработку электроэнергии для нашего города? Может, пора задуматься об альтернативных источниках получения электричества? Пора задуматься об альтернативных источниках электроэнергии. Ни для кого не секрет о том, что зеленый тариф действует на Украине. И очень выгодно строить... И использовать возобновляемые источники электроэнергии. Но это очень дорогостоящая вещь. По крайней мере, Украина обладает и тепловыми электростанциями, и атомными электростанциями, которые на данный момент генерируют электрическую энергию через высоковольтные сети 750, 330, 220 транспортируются на подстанции Донецкого Булэнарга. 110 киловольт, и дальше в раз через 35 и 10, 6, 4 до конечного потребителя. Поэтому я думаю, что, конечно же, будущее за альтернативными источниками при государственной поддержке, думаю, это все возможно. Какова задолженность населения города перед вашим предприятием? Переточка задолженность очень большая. Она достигает порядка 500 миллионов гривен. Поэтому очень трудно ее поднять, потому что не все, сказать, не все население, которое есть у нас, является платежеспособным. Да? А долги, которые существуют, требуют работы с потребителями в части уведомлений, отключений, в сроках. Поэтому очень большая просьба каждому потребителю. Не, не дожидаться, когда сотрудники Донецких сетей, сетей будут приходить и уведомлять об существующей задолженности. То есть большая просьба своевременно производить оплату потребленной а электроэнергии. Как? Это позволяет лучше обслуживать, подавать качественную электроэнергию. А какие у вас есть рычаги воздействия на должников? Рычаг воздействия на должников, значит, у нас согласно нормативной документации. Это самый может, негативный в отношении населения, да, которое мы применяем, это отключение. И нежелание платить население вызывает наша, нашу работу и усложняет нашу работу в отключении каждого потребителя. Потому что, я же повторяю, вот, объем населения 279 тысяч, которые мы обслуживаем по городу Донецку. Поэтому хотелось бы и большая просьба для населения о том, что потребили, ежемесячно производить оплату. Потому что как бы наши обязательства перед энергом рынка, такие же, как и обязательства каждого абонента нашего перед нами. Много людей вам приходится отключать? Ну, скажем так, за месяц? Порядка 3000 абонентов. Uh -huh. А какие, э, есть ли такая статистика, какие районы больше всего, вот в каких районах у нас в городе живет больше всего должников? Ну, я бы так сказал, э, ориентировочно везде, от 20 миллионов гривен есть задолженность да, по всем районам до 30. Понятно, что большие районы, в котором проживают большое количество частного сектора, и они больше потребляют электрической энергии, являются и большими должниками. То, начиная с Киевского района, Ленинский район. А сам, самую большую сумму задолженности можете назвать? Порядка 22, 22 тысячи, 30 тысяч. То есть а просто объем потребления монета, в монетах разный. У кого-то одна тысяча, у кого-то 150 пятьдесят часов, у кого-то 10 тысяч. А что касается промышленных предприятий, как там обстоят Или вы не обслуживаете? Мы обслуживаем промышленные предприятия. Ну, дело в том, что как бы политика компании в отношении того, что каждый потребитель у нас на контроле, поэтому как бы мелкие промышленные предприятия не имеются должности. По государственным местным бюджетам мы работаем естественно, с органами власти в оказании помощи в отношении оплаты. Случаются случаи, конечно, что по разным причинам в отношении несвоевременной оплаты, но они урегулируются. То есть как бы существенно должников в отношении промышленных предприятий а у нас нет. Uh -huh. Спасибо. У вас вопросы есть? А можете более детально объяснить, вот, чем аргументировано такое повышение тарифов на электроэнергию? Ну, как бы сказать, э, ростом себестоимости, то есть электроэнергия для юридических лиц, она стоит порядка 92-96 копеек без НДС для юридического сектора. Это обоснованная цена, которая э, заложена затраты по ее транспортировке, по ее выработке и так дальше. Население получает э, электроэнергию по цене 28.02 до 150 киловатт, ну и свыше 150 киловатт, соответственно, градация 3648 и выше. Значит, естественно, разницу покрываться должна за счет бюджета, который субсидирует этот тариф. Поэтому тариф для населения будет, соответственно, расти со временем, для того, чтобы он стал рентабельным, обоснованным. Но опять-таки тариф, он нам доводится, и как бы любая наружающая организация, она не влияет на стоимость тарифа. То есть Национальная комиссия регулированной энергетики, она своим постановлением доводит тариф, который мы принимаем в работу и работаем с этим тарифом. А сколько платило население за электроэнергию? Сколько вам предстоит платить вот уже с июля месяца? На сегодняшний момент население наше оплачивает до 150 киловатт-часов потребления 28,02, от 150 до 800 киловатт-часов 36,48, а свыше 800 киловатт-часов 54,72. Планируется повышение тарифа именно для категории градации от 800 и выше. То есть как бы слои населения менее защищенные, тарифы останутся на этом уровне. А э, те, которые потребляют свыше 800, у них будет повышение до уровня тарифа, который применяется к ним в промпотребителе. Uh -huh. Еще такой момент. Вот скажите, допустим, человек, э, который имеет право на льготу, да, у него потребление, ну, допустим, 200, uh -huh. значит, 150 он оплачивает? Э, 75 он оплачивает по льготе. Uh -huh. От 150 до... от 75 до 150 он оплачивается согласно... 28,02, свыше 150 оплачивает 36,48. То есть у него получается больше... А льгота 0, от, вот 75 процентов от какой суммы считается? От 75 кВт. То есть тариф, допустим, 28,02. Ну вот у него потребление 200, 200 минус 75. 75 кВт часов это по льготе. Mm. Да, все остальное в соответствии с градацией. Все понятно. А для промышленных предприятий сколько после 800? Промышленные предприятия в полном объеме оплачивают потребленную электроэнергию по одному тарифу, который у нас порядка из НДС 92-96 копеек. Скажите, еще такой вопрос. В редакцию часто обращаются люди с такой проблемой. Приходят им уведомления о долгах, которые потом не подтверждаются. Им приходится выстаивать очереди, и оператор сообщает, что какая-то ошибка совершена. Причем люди рассказывают, что приходится огромную очередь выстраивать, В с этим два вопроса. Первый, почему это происходит, а второй, когда в абонентских пунктах будут оборудованы нормальные условия, там, лавочки, кондиционеры, чтобы люди не мучились в этих очередях. Значит, получается, на сегодняшний момент, учитывая о том, что там были копирования базы, вот установка новой базы для ускорения обслуживания каждого абонента, были произведены сбои в программе. На сегодняшний момент из, 90, из 100 потребителей, у которых возможность ошибки выдана за должности, это люди попадаются только те, которые более трех лет не приходили на сверху. И как бы сложность снятия контрольного съема. То есть объем начисления у нас регулируется по приладу облику, который установлен у каждого потребителя. Поэтому градация, которая сейчас доведена, и не видя снятого показания прибора учета, очень сложно определить задолженность или в отсутствие задолженности. Но я хочу сказать о том, что 95% задолженность подтверждается. То есть мы были 10-е годы, 11-е годы, когда действительно было большое скопление проблематичности в отношении сверки. На сегодняшний момент значит, у нас идет ремонтные работы. Сейчас идет ремонтная работа на Кирова 149 с учетом установкой того, что вы говорите, кондиционера, лавочек, в общем, комфортности, чтобы каждый потребитель пришел, мы его смогли быстро и качественно обслужить, удовлетворить на любой вопрос, который к нам будет поступать со стороны потребителей. А еще вопрос. Были жалобы, что отключали электроэнергию, хотя долг не подтверждался. Вот в этом случае, если отключили, но долг не подтвердился, а подключение должно быть платным или же могут делать бесплатно? То есть ошибка произошла. С таким тоже обращаются? Ну, вот э, хотелось бы, конечно, конкретно знать ситуацию в отношении данного вопроса. То есть, э, если мы производим отключение, чтобы произвести отключение, мы потребителя уведомляем. То есть проходит 50 дней от момента уведомления, когда мы приступаем к отключению. То есть если абонент не среагировал, то есть на сегодняшний момент получил уведомление, проходит 30 дней. И 20 дней мы даем для того, чтобы э, люди могли как бы или оплатить свою существующую задолженность, если они с ней не согласны, они должны прийти и свериться, и навести порядок в отношении взаимоотношения с энергоснабжающей организацией. А Поэтому это может... я не, не могу сказать однозначно, что кого-то мы но ну, если вдруг не произошла не ошибка, и человек доказал, пришел с документами, что долго нет, его отключили. Ну, это одна из тысяч, может быть. А в этом случае платное подключение? Ну, естественно, бесплатное. Бесплатное, Конечно. А при какой сумме долга происходит отключение? Ну, понятие долг существует от копейки и больше, да? То есть в магазине, в любом магазине нам без пяти копеек никто не отпустит товар. Электроэнергия – это товар, поэтому как бы мы работаем с потребителями от 100 гривен и больше. Ну, чтобы было понятно, да, неплатежи населения являются основополагающим с расчетами с энергорынком, как правило, тянут всю цепочку за собой вниз. То есть мы не рассчитываемся с энергорынком, энергорынок не рассчитывается соответственно с генерацией, генерация не рассчитывается с шахтерами за добычу угля. Соответственно, цепочка замыкается. Как правило, вот сказать, неплатежи населения приводят именно к этому. Поэтому от нас зависит, платежеспособности наши платежеспособности, наша, э, э, сознательность, сознательность да, в части оплаты этой задолженности. Объем населения в объеме поступления в сети составляет 50 процентов, поэтому это очень большая значительная часть от э, суммы, которую мы должны оплачивать ежесуточно в А кто больше должен все-таки, население или предприятие? Мы должны только население по -моему. Дело в том, что предприятия работают согласно правил пользования электрической энергии периодических лиц. Они работают по договорам, заключенных с разнообразной организацией, работают, как правило, на предоплате. Ну, учитывая бюджетные организации, которые работают по факту оплаты. А все остальные работают на предоплате. То есть, если вы не заявили, не сделали предоплату, соответственно, вам не будет отпущен товар, такой, -то как электрическая энергия. Скажите, источник электроэнергии для Донецкой области, это в основном теплоэлектростанции или может быть запорожка Энер... Энергорынок. Энергорынок. Ну, в Донецкой области есть несколько электрических станций, да, начиная с Зуевской ТЭС, Старобешева, регулирует это все, Кураховская ТЭС, регулирует это все энергорынок, электрическая служба НЭК, Укрэнерго, которая дает задание на загрузку одной Станции в зависимости от выработки и баланса потребления электрической энергии. Скажите, пожалуйста, вот пишут, что на улице Гаргаева в Кировском районе с пятницы нет света. То есть вы даете ну, обучение, не знаю, что в течение этого дня все. Да, в течение проходят... этого дня. А нет. есть какой-то конкретный а адрес? Нет, просто улица Гаргаева с пятницы. пишут. Гаргаевская. Возможно. Ну просто если был бы был лучше адрес какой-то, потому что, как правило, потребители, которые не находились дома после подачи напряжения, приехали там через четверо суток, говорят что нет у них дома света. Мы, мы такую заявку выезжаем, но было бы желательно, если был бы был конкретный адрес. Да. Это было бы более результативно. Спасибо. Спасибо большое.